Это как кофе 3 в одном. Я иногда вот позвоню, скажу: вы что, блин, издеваетесь? Ну, это вообще, друзья, чудо. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин Дом, и с вами его ведущий Масис. Мы находимся во Владимирской области, и сегодня нас ждет очередная новинка. Этого производителя мы ранее не обозревали. Сегодня будем устанавливать печь-камин Nordflam Wera в кремовом цвете. Компания Nordflam – это еще один польский производитель отопительных устройств, который был основан в 1998 году, имеет собственное производство, которое находится в городе Цешин. На сегодняшний день компания Nordflam является крупным игроком на рынке каминных топок и печей каминов, не только на рынке Польши, но и на международной арене. Nordflam как производитель имеет широкий ассортимент каминных топок и печей каминов. Но главный козырь данного бренда заключается в том, что у него самая доступная цена. Он входит в топ-3 импортных производителей по доступной рыночной стоимости отопителя. Специализация Nordflam – это каминные топки. Но в основе всех их отопительных устройств лежит одна задумка – это безопасность эксплуатации и экологичность отопительного устройства. В сегодняшнем обзоре будем изучать кафельную Nordflam Wera в цвете капучино, или еще называют кремовый. Всего данная модель выпускается в 3 цветовых исполнениях. В кремовом, как в нашем обзоре, в коричневом и в зеленом цвета бутылочного стекла. Для меня эта печь тоже новинка, поэтому будем разбираться вместе с вами, какие у нее особенности, в чем ее прелести и недостатки. А теперь я уступаю место нашим специалистам, а после монтажа мы поговорим о самой печи. Итак, друзья, наш камин установлен, а теперь давайте заглянем в технические характеристики. Ширина печи 652 мм, глубина 390 мм, высота 956 мм. Вес печи 118 кг. Номинальная мощность устройства 6 кВт. Гарантия от производителя 2 года. Так, собственно говоря, давайте приступать к визуальному осмотру и изучению печи. Как и любой другой стальной камин, Nordflam Wera – это печь-камин конвекционного типа обогрева. Поэтому у нас имеется красивая облицовка снаружи, внутри которой имеются воздушные пустоты, через которые пронизывается холодный воздух, поднимаясь, он прогревается и выдувается через через отверстия на верхней плите или решетке. Визуально печь смотрится очень красиво, и мне даже кажется, что где-то я эту печь уже видел. Я даже не ошибусь, если скажу, что похожие модели выпускает компания ABX. Это чешский производитель, что-то наподобие Хельветии или Баварии. Но здесь в этом нет ничего удивительного на самом деле. Это распространенное дело перенимать успешную практику других производителей, адаптировать под себя и выпускать уже с небольшими модификациями свою уже уникальную печь. Сказать, кто первым начал выпускать подобного плана в кафеле печи, затрудняюсь. Но точно могу сказать, что у каждого есть свои небольшие отличия, своя изюминка, своя функциональность. Как и у большинства печей каминов, друзья, у Nordflam Wera диаметр патрубка 150 мм. А теперь давайте заглянем в топочную камеру. Мне интересно, как там все устроено. Откроем дверцу. Дверца мне очень нравится по стилю и корпусу. Ручка хромированная или блестящая. Кстати, нормально закрывается. Уплотнительный шнур, как и у всех, отделяет при этом шнур поддувальную зону и топочную камеру. И сразу смотрим. Значит, основание футировано из шамота, стенки задние и боковые футированы вермикулитом. На задней стенке есть отверстие. Мы можем смело сказать, что это вторичный дожик. Я даже не поленился проверить, как этот вторичный дожик работает. Специально открутил заднюю конвекционную пластину на печи, чтобы убедиться.
И у этой печи вторичный дожик на постоянной подаче воздуха, потому что за задней стенкой есть небольшая щель, через которую как раз подтягивается воздух для горения на вторичный дожик. Отбойник тоже выполнен из вермикулита, это очень классно. Почему классно, объясню чуть позже. Значит, также, что здесь мы имеем? Специальная направляющая для обдува на стекло. Собственно говоря, это вот та самая регулировка, которая нам обеспечит работу этой опции. Снизу у нас регулировка подачи воздуха на горение через колосник. Кстати, задвижечки очень плавно смещаются, прям очень приятно. Пока что меня все радует именно по качеству изделий и способу их управления. Давайте посмотрим сам колосник. Небольшой чугунный колосник. Сказать, что он мега крутой, нет. Он по сравнению с другими производителями потоньше будет и поскромнее, но, возможно, производитель так его и задумал. Но время покажет, как он себя будет вести. Давайте двигаться дальше. Зольный ящик. Небольшой зольный ящик. Можно было бы, честно говоря, его сделать чуть повыше, потому что здесь пространство позволяет. Но из опций, наверное, все. Мы больше ничего не сможем сказать, пока мы его не растопим, чтобы понять, насколько герметична дверца, как работает регулировка подачи воздуха на горение на чистое стекло, ну и заодно оценим, как красиво горит пламя в данном камине. Друзья, в данном камине шибер встроенный отсутствует, поэтому мы его предусмотрели в качестве элемента дымохода. А теперь вернемся к вермикулиту. Почему я так сильно топлю и считаю, что вермикулитовый отбойник это гораздо круче? Суть в чем? Дело в том, что вермикулит это самый классный изолятор. Он лучше всех отражает тепловую энергию, тепловой жар обратно в топочную камеру. Имея отбойник, можно сказать, что и с верхней поверхности, с верхней именно части точно так же жар будет обратно отражаться в сторону топочной камеры. Это позволит еще лучше повысить КПД и эффективность сгорания. Отсюда мы имеем КПД у нашего камина 80% неспроста. Все дело в том, что у него помимо вторичного дожига двух регулировок герметичной двери имеется все-таки футировка из вермикулита. Именно это играет большую роль в эффективности работы самого камина. Часто мы встречаем то, что у печей каминов отбойник делают из чугуна, нержавейки, конструкционной стали и реже всего делают из вермикулита. Все это связано с тем, что чем проще изделие, тем дешевле будет стоимость камина. Здесь точно так же производитель на каких-то элементах сэкономил, чтобы цена отопительного устройства на выходе не была сильно высокой. Если мы всмотримся, то здесь керамика использована по технологии гораздо проще. Не такая дорогая технология изготовления, как у ABX для Нордики. Это раз. Второе. Верхняя планка, то есть верхняя поверхность у нас металлическая. Это тоже один фактор, который влияет на то, чтобы она была не сильно дорогой. Ну и, конечно же, топочная камера, если мы про нее говорим, то она не вся полностью футирована вермикулитом. Основание здесь из шамота. Это все небольшие факторы, которые влияют на ценообразование. В конечном итоге мы имеем высокоэффективный продукт с доступной ценой. Про эффективность поговорим чуть позже, так что давайте разжигать и посмотрим, как все же он себя ведет в работе. Друзья, приступаю к самому интересному, к закладке дров. Но прежде чем заложить дрова, давайте посмотрим, какая ширина топочной камеры. Ширина составляет 38 сантиметров. Поэтому дрова длиной 35, даже 40 вы спокойно сможете сюда разместить. А еще одно важное удобство данной печи – выделенный дровник. Поэтому заполнить его спокойно сможете. Этого хватит вам, наверное, для этой топочной камеры хватит, наверное, 2 полноценные закладочки. Поэтому сейчас заложим дрова. Остальное
я уложу в дровник. И посмотрим, как это красиво будет сочетаться и смотреться. Друзья, мы растопили наш камин. Пока еще не прошло где-то час, минут 30 мы пока что топим. Пламя схватилось. Сразу хочу отметить, что тяга здесь потрясающая. Но это связано с двумя факторами. Первое, это у нас дымоход вертикальный. И второе, у нас здесь целых 8 метров дымохода. При таком метраже тяга будет, вы видите, дым вообще не вырывается. Все продукты сгорания просто уходят, несмотря на то, что отбойник здесь просто горизонтальный, то есть это фактор, который должен усложнить тягу, но тем не менее тянет просто превосходно. Поэтому смело могу сказать, что даже с открытой дверцей вы можете посидеть возле этого камина. Единственное, с открытой дверцей просто нереальный жар. Вы близко рядом не сможете даже нормально посидеть полноценно, поэтому посидели с открытой дверцей, нужно закрыть, потому что это правильно с точки зрения эксплуатации отопительного устройства. Что же касается опций, мы немножко здесь поигрались, и вы можете заметить то, что мы закоптили вот фронтальную дверцу, точнее стекло закоптилось, правая часть почему-то. Но мы сейчас подождем небольшой промежуток времени, чтобы посмотреть, как оно очистится. Оно должно очиститься, поэтому при первоначальной растопке стекло подверглось покрытию сажи. Это по нашей вине, потому что мы решили посмотреть, как будет работать камин с перекрытым шибером. Это режим, при котором мы смогли бы прям перевести камин в максимально длительное горение, но мы пожертвовали чистотой стекла. Но ничего, сейчас все регулировки у нас в открытом положении, и подача воздуха на горение, и на подачу воздуха на чистое стекло. А если вы еще заглянете в топочную камеру, то отчетливо видна работа вторичного дожика. Прям вброс язычков пламени. Ощущается, что довольно большое количество кислорода поступает через каналы вторичного дожика. Прошло еще, наверное, минут 20. Вы можете уже заметить то, что копоть вся почти что очистилась. Поэтому опция очистки стекла работает хорошо. Я бы сказал, почти отлично. До отличного нам далеко, но тем не менее потрясающий результат. У нас стекло, можно сказать, на 90% чистое. Давайте смотреть, как работают регулировки. Перекроем первым делом подачу воздуха на горение. И давайте наблюдать. Честно скажу, сильных изменений я не вижу. Да, пламя немножко уменьшилось в объеме, но не так сильно. Давайте-ка мы еще закроем чистое стекло. А вот сейчас становится очевидным, что практически все пламя смещается на заднюю стенку, и просто настолько красиво и круто работает вторичный дожик, это словами невозможно описать. Лучше просто вам насладиться на это не спеша. Итак, друзья, мы сожгли первую закладку дров, у нас образовалась прям хорошая угольная подушка. Мы сделали следующую закладку, и ощутимая разница, я даже когда рядом нахожусь, это такой сильный жар. И знаете, с чем это связано? Не в мощности печи, не в размере топки. Я зажигал топочные камеры и гораздо больше размером, но такого жара я не ощущал, как отсюда. Все дело в том, что здесь работает очень круто вермикулит. Тот самый вермикулит, который неимоверно круто отражает тепло, он таким же образом это тепло излучает в нашу сторону. И в тот момент, когда мы открываем эту топочную дверцу, тут не просто жар, тут можно сгореть, честно скажу. Поэтому в этом есть свои плюсы и минусы. Минус то, что находиться просто рядом невозможно, но плюс сказывается на качественном и высокоэффективном горении. Мы, конечно, опять закоптили стекло. Из небольших недостатков, которые как раз можно выделить, то, что стекло будет подвергаться покрытию сажи в те моменты, когда мы заложили новую порцию и когда происходит
первоначальное схватывание и рожек, будут появляться какие-то участки с копотью, но они со временем будут очищаться, как вы ранее заметили. Что же касается регулировок, ими тоже мы поэкспериментировали. Давайте еще раз попробуем порегулировать, посмотрим, как меняется пламя. Мы заложили довольно большую порцию дров. Подачу воздуха на горение через колосник я перекрыл. Сильной разницы мы не наблюдаем. Увы. Недостаточно, видимо, хорошо герметично, либо все равно там есть определенная порция подачи. Давайте еще опцию чистое стекло. А вот здесь уже чувствуется, что скорость горения моментально снизилась. Прям на задней стенке начали стрелять вихри вторичного дожига. Все равно, несмотря на все это, в верхней части вырывается определенная порция кислорода, и вот мы видим, как языки пламени стремятся вниз и уходят. В таком положении, конечно, мы сейчас закоптим стекло, поэтому давайте мы откроем. Пусть у нас камин дальше горит в интенсивном режиме. Почему? Все дело в том, что мы хотим, чтобы вся краска обгорела, а для этого нужно как минимум 40 минут или час топить камин в номинальной или максимальном режиме горения, чтобы мы произвели обжиг дымохода, корпуса камина, всех тех участков, где есть напыление краски. Что касается дровника, есть очень противоречивый факт. Да? Камин и печь-камин нельзя устанавливать на горючую поверхность. Обязательно должна быть не горючая. Здесь у нас напольное стекло. Возникает у потребителей вопрос: если нельзя камин ставить на горючую поверхность, почему в нем предусмотрен дровник? Получается, по той же логике нельзя туда закладывать дрова. Здесь двоякая ситуация. На самом деле этот дровник, он и имеет прямое предназначение для хранения дров, но дрова туда нужно ставить для того, чтобы они подсохли, но не для того, чтобы они там постоянно лежали. Для постоянного хранения это не рекомендуется. Ну и второй фактор, почему, наверное, нежелательно там хранить дрова, все же, когда мы открываем дверцу, закладываем дрова, там, трясем золу или вытаскиваем колосниковый зольный ящик, у нас может просыпаться уголь. Уголь может поджечь наши дрова, схватиться и так далее. Поэтому с точки зрения безопасности у нас здесь ничего не должно лежать. Поэтому обзаведитесь лучше с точки зрения безопасности, обзаведитесь дровницей, поставьте рядом и держите, храните дрова там. Тем более, что рядом с камином даже сбоку тепло. Конечно, жар с фронтальной части не сравнится, но тем не менее. Кстати, обратите внимание, пока мы с вами обсуждали предыдущие факторы и моменты, посмотрите на стекло. Оно просто очистилось. Ну, тут чуть-чуть осталось, но вы можете этого не заметить на камеру. Но, тем не менее, потрясающе справляется с очисткой данный камин. Мне это просто очень нравится. То есть, минус в том, что он коптится, плюс в том, что он очень быстро, круто очищается. С точки зрения регулировок я не совсем получил удовольствие, потому что подача воздуха на колосник, скажем так, я не заметил разницы. Я только ощутил, как сильно решает подача воздуха на чистое стекло. Прям существенная часть кислорода прекращает свое поступление в камеру, и горение становится медленным. Именно для этого я бы рекомендовал здесь держать шибер в качестве элемента регулировки, именно регулировки, чтобы опцию чистое стекло оставлять всегда открытым, перекрывать подачу воздуха на колосник и шибер. Этого нам должно хватить, чтобы мы могли перевести камин в длительное горение без ущерба на чистоту стекла. Что же касается длительного горения, в таком режиме одна полноценная закладка дров будет гореть примерно 6 часов. Неплохой интервал для такой классной и в то же время простой печи. Из опций у него получается всего 3. Вторичный дожиг, регулировка подачи на первичный дожиг и опция чистое стекло. Больше, в принципе, и не требуется. Самый главный критерий для печей длительного горения и эффективных печей с высоким КПД – это наличие вторичного дожига. Без этой опции говорить о каком-то эффективном камине просто бессмысленно. Собственно, все необходимое минимальное в нем предусмотрено. Мне очень нравится, как работают и как двигаются вот эти задвижечки. Они не болтаются, не шатаются. Трудностей, когда уже нагрелся корпус камина, я тоже не испытываю при передвижении регулировки.
Поэтому как в нагреве, так и в холодном состоянии регулировки очень удобны. Это важный критерий для потребителя, потому что для меня очень важно, насколько это будет удобно в эксплуатации. В эксплуатации это удобно. Находиться рядом невозможно, потому что жар просто излучает за счет изолированной топочной камеры. Это потрясающий эффект, который можно почувствовать только с вермикулитом. Поэтому здесь вот такой здоровенный лайк ставлю этой футировке, этой конфигурации в данной печи. Здесь 6 киловатт, то есть 60 квадратов. Спокойно мы сможем поддержать в тепле. Техническими особенностями мы вроде разобрались. Давайте посмотрим степень нагрева всех участков камина. Это весьма тоже интересный момент. Начнем с верхней плиты, пожалуй. Верхняя плита 254 градуса. Довольно горячо. Меня интересует керамика. Именно в той области, где находится топочная камера. 111 градусов боковые стенки, которые на уровне с топочной камерой. В области чуть выше у нас температура почему-то на порядок выше 229 градусов, то есть это максимально нагретый участок. И посмотрим нижнюю часть, где ножки. Здесь все, в принципе, прикольно и классно. 34 градуса, то есть температура человеческого тела. И давайте посмотрим, какая температура на 174 градуса, 160 градусов дверца в нижней части, 329 градусов верхняя часть. И по практике посмотрим основание. 56 градусов температура основания. Все самые интересующие для нас участки мы разобрали, поэтому плюс-минус у нас есть понимание, потому что в сравнении с Леонордикой и ABX здесь кафель, керамика нагревается существенно выше. Это упирается в особенности уже непосредственно технологии изготовления и их физических свойств. В любом случае у Nordflam Vera будет нагреваться сильно все. Поэтому даже любая боковая стенка, до которой вы дотронетесь, будьте готовы к тому, что вы обожжетесь. То есть имейте это в виду. Здесь весь корпус будет нереально горячим. И важный атрибут, который вам понадобится, это перчатка. Она идет в комплекте с печкой, поэтому все необходимые манипуляции по работе с камином производите только с перчаткой. Без нее даже это не имеет смысла, разве что когда вы только пытаетесь разжечь. Эксперимента ради. После того, как прошел пик горения, я перекрыл обе задвижки. То есть у нас подача воздуха и на чистое стекло, и на горение перекрыты. Все равно, независимо от этого, сюда проходит кислород. То есть минимально она работает, эта опция. Вы посмотрите, как красиво горит пламя. Это, наверное, один из самых красивых каминов по горению в моем личном рейтинге. Мне прям очень нравится, как это медленно извивается пламя. Вы только вглядитесь. Здесь прям полнота картины. Здесь ничего больше добавить здесь просто не имеет смысла. В общем, я полностью доволен работой камина, несмотря на то, что я слегка разочаровался в регулировках, но в конечном итоге я сейчас вижу то, ради чего потребитель берет отопительное устройство со стеклом. Это вот ради того, чтобы получить вот эту красивую картинку. Поэтому за красивую картинку ставлю вот такой лайк. Камин полностью справился со своей первичной задачей, вторичной задачей. Поэтому, друзья, давайте переходить к итогу. Сегодня мы с вами познакомились с новым отопительным устройством, с новым брендом компании Nordflam. На примере данной печи мы с вами посмотрели, как она устроена, как она реализована, как все работает. Как итог, друзья, я могу смело сказать то, что я полностью удовлетворен данным отопительным устройством, данным брендом. Nordflam умеют делать качественный, крутой продукт. Мы с вами это совместно убедились. Я уж подавно, потому что это все вживую испытал. И смело могу рекомендовать всем, кто
кто хочет себе поставить интересную печь-камин в свой загородный дом, я не постесняюсь порекомендовать данный камин, потому что уверен в нем, лично убедился. Самый главный фактор, почему я готов рекомендовать это отопительное устройство или этот бренд, все связано с тем, что Nordflam, он относится к таким производителям, которые на сегодняшний день все еще умудряются держать очень хорошую доступную цену, при этом сохранив минимальные нормы и требования к качеству отопительного устройства, к качеству всех изделий, соединений и, конечно же, к качеству горения. Имею в виду эффективность, КПД и выхлопы, выбросы вредных веществ в атмосферу. Поэтому со всех сторон, по всем возможным пунктам я полностью восхищаюсь данным устройством. Есть, безусловно, у него свои минусы. Мы с вами в ходе ролика обзора об этом не раз обсуждали. Это то, что у нас стекло на каких-то этапах горения, оно покрывалось прям существенно сажей. Это то, что у нас скромного качества изготовленная керамика, то есть не из дорогой технологии, но тем не менее все в комплексе реализовано настолько круто, настолько классно для потребителя, что большего я бы, наверное, не ожидал от данного отопительного устройства. Честно говоря, у меня были ожидания немножко заниженные. Я предвзято начал изучать это отопительное устройство, но ближе к концу я понял, что это еще одна изюминка в ассортименте отопительных устройств на нашем рынке. Несмотря на то, что это импортный производитель, польский бренд, выглядит весьма достойно и заслуживает внимания. Итак, друзья, наш замечательный и классный обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях. Мы постараемся на них ответить. И да, не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин-Дом Масис. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах.